Это канал Сестренок. Я хочу видео снять, и вы его посмотрите. Ой, это кто такой? Сейчас посмотрим. Это неужели моя младшая сестренка Жанара? Всем привет! Не делай так некрасиво. У нас очень хороший день. Если знать, это рай. Ладно, я дверь закрою. Ну, положи туда. Я дверь не могу закрыть. А это наш друг. Просто такой друг. Жанарочка, как тебя зовут? Жанара. А какая у тебя фамилия? Амгильдиева. А? Амгильдиева. Амангельдиева? Да. Сколько тебе лет? Говори, сколько тебе лет? 4. Да, у тебя уже 4. И у меня очень хороший день. Я так могу бы сказать, если такого дня не было бы. Я бы хотела, но не сказала бы. Ну, подписывайтесь на канал и ставьте лайк. Пока-пока-пока. Пока-пока-пока. Пока-пока. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал Красная. И подписывайтесь на мой канал ВКонтакте. Будете моими подписчиками.